Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшип Шара. Сегодня в программе. Баадра Гунба поздравил сотрудников СОБРа и подчеркнул их особую ответственность за обеспечение безопасности граждан. Показатели работы ГТК за прошлый год в 2,5 раза превышают показатели 4-летней давности. Абхазские школьники принимают участие в международной акции «Диктант Победы», которую проводит Россотрудничество. Со дня создания специального отдела быстрого реагирования МВД прошло 7 лет. По этому случаю состоялось торжественное мероприятие, в котором принял участие президент. Баадра Гунба поздравил сотрудников СОБРа и подчеркнул их особую ответственность за обеспечение безопасности граждан. Репортаж пресс-службы МВД. В МВД прошло торжественное заседание по случаю 7-й годовщины со дня создания специального отряда быстрого реагирования Министерства внутренних дел Абхазии. На заседании присутствовал президент Баадра Гунба. Главнокомандующий поздравил личный состав СОБР МВД с профессиональным праздником, отметив, что на подразделении лежит особая ответственность. Товарищи офицеры, поздравляю вас с 7-й годовщиной создания специального отряда быстрого реагирования Министерства внутренних дел Республики Абхазия. Своим профессионализмом вы доказали, что являетесь боеспособным подразделением, готовым выполнять любую задачу по борьбе с преступностью. В специальном отряде быстрого реагирования МВД служат бойцы, способные в любой обстановке действовать грамотно, эффективно, с полной самоотдачей. Уверен, что подразделение и впредь будет держать эту высокую планку. На вас лежит особая ответственность за обеспечение безопасности наших граждан и защите их конституционных прав. Руководство страны и впредь будет уделять особое внимание вопросам материально-технического обеспечения СОБРа. Товарищи офицеры, желаю вам крепкого здоровья, успехов в службе, мира и благополучия вашим семьям. Благодарю за службу. Отметил заслуги СОБРа и поздравил личный состав также вице-премьер, министр внутренних дел Роберт Кьют. Он подчеркнул, что бойцы подразделения являются элитой Министерства внутренних дел. Уважаемый главнокомандующий, дорогие сотрудники СОБР, коллеги и друзья, сегодня мы отмечаем важную дату 7 лет со дня образования специального отряда быстрого реагирования МВД Республики Абхазия. 7 лет. Срок, казалось бы, небольшой. Но за это время вы успели доказать, что даже молодой отряд может стать настоящей силой, способной решать самые сложные и ответственные задачи. Вы оперативная опора МВД. Те, кто приходит первыми туда, где особо трудно. И каждый из вас заслуживает уважения за отвагу, слаженность, высокий профессионализм, верность присяге. Вы прошли испытания, заслужили доверие народа и коллег. Я хочу поблагодарить каждого из вас за службу, за то, что, несмотря на риски и сложности, вы остаетесь преданными своему делу и своей родине. Особая благодарность командирам, инструкторам, ветеранам подразделения. Благодаря вам в СОБРе формируется школа мужества, силы и чести. Дорогие друзья, пусть впереди вас ждут только победы. Пусть каждый возвращается с задания живым и здоровым. А в сердцах ваших семей всегда будет гордость за то, что рядом с ними настоящий герой. По случаю 7-й годовщины со дня создания спецподразделения ряду сотрудников СОБРа присвоены очередные специальные воинские звания. Также личному составу выразили благодарность и наградили грамотами. Служу Республике Абхазия. Абхазия и Россия подписали протокол об обмене грамотами о ратификации соглашения об урегулировании вопросов двойного гражданства. Подписи под документом подставили глава МИД Олег Барцыц и посол России в Абхазии Михаил Шургалин. Министерство иностранных дел Республики Абхазия своевременно проинформирует граждан о порядке и условиях приобретения гражданства Российской Федерации гражданами Республики Абхазия. Сегодня состоялся обмен ратификационными грамотами
и подписание протокола об обмене данными грамотами между МИДом Республики Абхазия и посольством Российской Федерации в Республике Абхазия. Согласно этому вступило в силу соглашение о двойном гражданстве, в котором в соответствии со статьей 2 российская сторона предоставляет лицам, состоящим в гражданстве Республики Абхазия, достигшим 18 лет, право обратиться в установленном порядке за получением гражданства Российской Федерации. Перечень документов, которые необходимы для приобретения гражданства Российской Федерации, будут установлены в соответствии с указом президента Российской Федерации. Мы в ближайшее время ожидаем выхода этого указа за подписью президента России. Помимо процедуры приема в гражданство России в упрощенном порядке, это соглашение регулирует также правоотношения граждан Республики Абхазия, которые уже обладают гражданством Российской Федерации. В частности, среди вопросов, которые регулируются данным соглашением, есть очень важные для жителей нашей республики вопросы. Это и вопрос прохождения военной службы, который весьма актуален для нашей молодежи, для наших студентов, которые обучаются в вузах Российской Федерации. С этого момента этот правовой момент решен. Граждане нашей страны проходят военную службу в стране своего постоянного пребывания. Кроме того, регламентируется и регулируется ряд еще очень важных вопросов. Это вопросы социального обеспечения, это вопросы медицинского обслуживания, вопросы, связанные с получением образования для наших граждан. Кроме того, еще один важный аспект, который регламентируется данным соглашением, это защита и покровительство граждан одной из стран, той или иной страны, при нахождении их на территории третьих стран. Это также важно для нас, поскольку граждане Республики Абхазия могут пользоваться защитой и покровительством консульских и дипломатических учреждений Российской Федерации, когда они находятся на территории той или иной иностранной страны. Считаю, что это очень важный этап, очень важная веха в нашем сотрудничестве, и я думаю, от этого выигрывают наши граждане, что совершенно очевидно. Это еще один пример того, что мы находимся на весьма активном этапе нашего глобального сотрудничества с нашим стратегическим партнером. Хочу напомнить, что подобные соглашения стали возможными в результате встречи в Москве президентов Республики Абхазия и Российской Федерации, которое прошло совершенно недавно, после наших выборов. Как известно, президент Бадра Гумбай и президент Владимир Путин встретились в Кремле и обсудили ряд весьма актуальных для жизни нашей страны и вопросов двустороннего сотрудничества моментов. Показатели работы ГТК за прошлый год в 2,5 раза превышают показатели 4-летней давности. В Государственном таможенном комитете Абхазии подвели итоги деятельности за прошлый год. Алик Атрапши расскажет о достижениях ведомства подробнее. В 2024 году объем таможенных платежей составил 4 миллиарда 170 миллионов рублей, что на 13% выше показателей 2023 года. Внешний торговый оборот Абхазии составил 57 миллиардов рублей, что демонстрирует рост на 16%. Помимо положительных результатов работы экономического блока наблюдаются успехи и в работе по линии правоохранительной деятельности, сообщил председатель таможенного комитета Отар Хеце. Таможенными органами были выявлены и пресечены в 204 случая контрабанды. По всем возбужденным делам об административных правонарушениях. Общая стоимость объектов в нарушении таможенных правил составила 48 миллионов 29 тысяч 526 рублей. В 2024 году из незаконного оборота были изъяты товары на общую сумму 42 миллиона 378 рублей.
За отчетный период значительно возросли показатели по выявлению таких видов контрабанды, как наркотические и психотропные вещества. Подобных результатов удалось достигнуть благодаря тесному взаимодействию с правоохранительными органами Республики Абхазия. Объем внешней торговли вырос на 16,6% и составил 57 миллиардов 118 миллионов рублей. Объем экспорта более 9 миллиардов, а импорта 40 миллиардов 114 миллионов, что больше на 24,2%, чем за аналогичный период 2023 года. Основными странами, экспортирующими абхазские товары, являются Россия, Турция, Беларусь. Доля экспорта составляет всего 15%, доля импорта 85%. Отрицательное сальдо внешнеторгового баланса связано с тем, что многие сферы промышленного производства в республике не представлены, в связи с чем возникает необходимость в импорте ряда категорий товаров. Внешнеторговый оборот по импорту Республики Абхазия в 2024 году составил 48 миллиардов 114 миллионов рублей, что по сравнению с предыдущим 2023 годом в номинальном выражении увеличился на 15,4%. В абсолютном выражении наблюдается рост на 6 миллиардов 421 миллион рублей. Анализ данных за последние 7 лет показывает, что динамика импорта носит положительный характер. Также с подробными отчетами о проделанной работе за 2024 год выступили начальники других отделов Государственного таможенного комитета. Подводя итоги, коллеги, премьер-министр Владимир Делба отметил, что показатели ГТК за прошлый год превышают показатели 4-летней давности. Это очень важный показатель, который характеризует о том, что таможенные органы применяют современные методы администрирования, что таможенные органы постоянно совершенствуют деятельность в сфере таможенного регулирования хозяйственной деятельности. Ежегодно растет товарооборот. Вот сейчас только что мы услышали, более 15% товарооборот по отношению к прошлому году вырос. Ну, если говорить в абсолютных цифрах, то это более 6 миллиардов рублей. Это очень ощутимо. Да, пока структура внешнеторгового оборота, понятно, что у нас отрицательное сальдо, но тем не менее ежегодно у нас динамика меняется. И мы рассчитываем, что экономика с темпами роста, на которые мы рассчитываем, будет показывать нам из года в год новые результаты. Особое внимание Владимир Делба обратил на принятый ГТК новый таможенный кодекс. Он выразил надежду, что правоприменительная практика этого документа даст возможность улучшить методы таможенного регулирования и увеличить поступление доходов в бюджет, а также создаст хорошую основу для совершенствования таможенных тарифов. Это важные аспекты, которым занимается таможенный комитет на протяжении многих лет. И вот это решение, которое было принято депутатами Народного собрания о том, что на территории Абхазии введен с 1 января таможенный кодекс, мы, наверное, точно его воспримем как документ, который будет жить, как документ, который будет реализовываться. Президентом страны поставлена конкретная задача по расширению взаимодействия, по поддержке участников внешнеэкономической деятельности в различных формах, по обеспечению экономической безопасности нашей страны. Вот это ключевые вещи, которые обязательно мы будем воплощать в жизнь, продолжать воплощать, как говорится, с таким же успехом, как это было и ранее. Представитель Федеральной таможенной службы России в Абхазии Константин Козлов поблагодарил абхазских коллег за совместную плодотворную работу по взаимодействию. Сотрудники Федеральной таможенной службы России отмечают высокий профессионализм сотрудников ГТК Абхазии. И это очень приятно, и я, как человек, который взаимодействует с вами ежеминутно, ежесекундно, я чувствую гордость. Следующий отчетный период будет ознаменован тем, что, во-первых, вводится у вас аэропорт в действие, апгрейдятся пункты пропуска, это и ГАУ, строится там новый терминал, это и порт Ачимчира, который откроет новые возможности по собираемости таможенных платежей, ну и возможности по логистике вообще пересечения государственной границы и исследования через территорию Абхазии в третьи страны. Огромный пласт работы, который вам предстоит освоить. Именно с этой целью вы
постоянно повышаете свой профессиональный уровень. Это и взаимодействие с аэропортом Сочи, когда вы выезжали на практические занятия. Это и работа на площадках Российской таможенной академии. По итогам коллегии работа Государственного таможенного комитета за 2024 год признана удовлетворительной. Был утвержден план работы на 2025 год. Алика Трапшин, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Ассоциация силовых ведомств Абхазии при поддержке МВД, МЧС и Минпросвещения провела интерактивный урок по безопасности со школьниками города Учимчира. Это уже 5-й урок проводимой организации. Спецназ СОБР МВД устроил мастер-класс. Бойцы показали экипировку, продемонстрировали приемы задержания, дали детям примерить бронежилеты. Представители МЧС показали, как действовать при разных чрезвычайных ситуациях, как оказывать первую медицинскую помощь. Заключительный этап проекта интерактивных уроков о безопасности пройдет в Сухуме. 3 случая клинического проявления ботулизма выявлены в Гагре. Предположительно, пациенты отравились морепродуктами и были госпитализированы в Сочи. После оказания помощи они выписаны. На данный момент новых случаев отравления не выявлено. Районная СС проводит лабораторные исследования и проверку. Минздрав настоятельно рекомендует при покупке мясных и рыбных изделий в вакуумной упаковке обращать внимание на целостность упаковки, отсутствие вздутия и сроки годности. Ботулизм не передается воздушно-капельным путем. Глава Карачаево-Черкесской республики Рашид Тимрезов подарил нашей стране автомобиль скорой медицинской помощи. По решению руководства Абхазии машина передана Гудаутскому району для обслуживания сел. Ключи от автомобиля вручили главврачу Гудаутской ЦРБ Хаджарату Шамба. Карета скорой помощи укомплектована всем необходимым для оказания экстренной медицинской помощи. Более 350 абхазских школьников с 8 по 11 классы принимают участие в международной акции «Диктант Победы», которую проводит Россотрудничество. Интересные подробности у Гунды Шоуа. Глубокое знание истории, уважительное, бережное отношение к великому патриотическому, духовному, культурному наследию позволяет делать верные выводы из прошлого. Международный исторический диктант на тему Великой Отечественной войны провели в 90 странах мира, в том числе и в Абхазии. Для каждой страны, в которой проходила акция, были подготовлены 5 вопросов, отражающих вклад страны в Великую Победу. В Абхазии в составлении вопросов участвовали преподаватели АГУ, сотрудники АБЕГИ и учителя. Акция, которая уже имеет долгие традиции в Республике Абхазия, пользуется популярностью. В этом году в преддверии 80-летия Великой Победы мы наблюдаем широкую географию этой акции в Республике Абхазия. Мы хотим особую благодарность выразить и признательность выразить Абхазскому государственному университету, АБЕГИ, Совету представительства Российского исторического общества Республики Абхазия за те 5 уникальных вопросов, которые в рамках «Диктанта Победы» были подготовлены для участников «Диктанта Победы». Международная историко-просветительская патриотическая акция «Диктант Победы» проводится в России с 2019 года по инициативе Организационного комитета партии «Единая Россия». В Абхазии акция стала традиционной. Ежегодно в ней принимают участие большое количество людей, независимо от возраста и профессии. Координатором «Диктанта Победы» в Абхазии выступает представительство Россотрудничества. Я узнала про данный проект от своего учителя истории, которая по совместительству является моей классной руководительницей. После этого я очень заинтересовалась этим проектом и решила поучаствовать в нем. В школьной программе мы подобные темы не проходим, касаемо казахской диаспоры и подобных вопросов. Буквально 5 вопросов касаемо этого были сложные, все остальные нормальные. Про Абхазию, в каком году был поставлен памятник неизвестному солдату в городе Сухум. Также, кто является первым героем Советского Союза и подобные вопросы.
В этом году акция проводится на 9 площадках и охватит все районы республики. В ней примут участие более 350 человек. Участникам предстоит ответить на 25 вопросов за 45 минут. Задания разнообразны – от вставки пропущенных слов в тексте до определения автора поэмы о войне по отрывку и узнавания города, событий или имени героя военных действий. Победителями станут те, кто правильно ответил на все вопросы теста. Участники, набравшие максимальное количество баллов, будут награждены дипломами и ценными призами. Сегодня я побывала на диктанте Победы, мне очень понравилось, я узнала для себя много нового. Также было множество интересных вопросов, на которые я ответила. Также очень жду результатов, ведь я, правда, занималась, старалась, искала информацию, было очень полезно и мне понравилось. С каждым годом география патриотической акции «Диктант Победы» расширяется, количество участников растет. Цель проведения акции – привлечение общественности к изучению истории Великой Отечественной войны, сохранение исторической памяти, повышение грамотности и патриотического воспитания молодежи. Кундашоу Араму Камки, Абхазское телевидение. В Абхазии откроется выставка «Кино Победы» с экспонатами из фондов Музея кино. На выставке представят фотографии, плакаты, рукописи и копии оригинальных предметов из фондов Музея кино, сообщает Обснапресс. Главным акцентом выставки станет кинематограф, созданный в годы Великой Отечественной войны. Выставка будет проходить с 5 по 9 мая в Государственном музее боевой славы имени Арцемба в Сухуме, после чего с 13 по 30 июня будет экспонироваться в Национальной библиотеке имени Папаскир. «Абхазские рассказы» – так называется сборник, презентация которого состоялась 23 апреля в Москве в Центральном доме литераторов. Книга увидела свет благодаря плодотворному сотрудничеству Международного сообщества писательских союзов, Союза писателей и Ассоциации писателей Абхазии, программы поддержки национальных литератур, а также при помощи коллег из творческих союзов России. В сборник вошли рассказы абхазских писателей разных поколений в переводе на русский язык, а также несколько рассказов, написанных на русском. На набережной Сухума обрушилась часть ливневого коллектора. Администрация города проводит ремонтные работы. Планируется полностью заменить старый коллектор на ливневую трубу и уложить новый асфальт. Движение на пересечении улицы Аршпы и набережной Махаджира временно приостановлено. С 25 мая по транспортом на данном участке обрушилась часть коллектора. Обрушился участок около 1 метра, но когда мы вскрыли, пришли к тому, что протяженность около 25 метров также в плохом состоянии. И в связи с этим было принято решение полностью заменить этот старый коллектор на ливневую трубу диаметром 800 миллиметров с последующей засыпкой и устройством нового покрытия из асфальта. С 25 мая по 1 июня в Сухуме пройдут дни города-побратима Нижнего Новгорода. Для сухумчан и гостей столицы нижегородцами подготовлена обширная программа, включающая образовательные, культурные, спортивные, музыкальные мероприятия. В рамках Дней Нижнего Новгорода в Сухуме также состоится инклюзивный форум городов-побратимов «Ритм Абхазии». Решением экзаменационной коллегии судей Абхазии проведение квалификационного экзамена на должность судьи назначено на 26 июня в 11 часов в здании Верховного суда. Граждане, желающие сдать экзамен, могут подать соответствующие заявления в экзаменационную комиссию. Справки по телефону 995 75 13. С 1 по 20 мая введен запрет на добычу камбалы калкан. Решение принято Госкомитетом по экологии в целях охраны нерестового стада. Повсеместно запрещено производить установку ставных камбальных сетей и вести специализированный промысел данного вида рыбы. Далее. В выходные дни 26 и 27 апреля в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода. Временами дождь, гроза, туман. Температура воздуха ночью 8-13, днем 12-17 градусов. Температура морской воды 12 градусов. На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.